Привет всем снова, мои дорогие друзья и подписчики. Так, я хочу сказать, что я на несколько дней пропала, но я завтра обязательно появлюсь. И вот хочу перед этим сказать, показать нам, какая у нас класснючее небо. И там вдалеке, вдалеке, где-то, если я найду, если я найду, давай, давай, давай. А, вот, нашла. Этот самолет летит в Миланский аэропорт Мальпенца. Вот он приземляется так вот. Летит, летит самолетик. И вот такой у нас вечер. У нас сейчас 7 часов вечера. И такое вот класснючее небо. В той стороне там Милан и аэропорт. Такое темное, притемное небо над нами. Светлое небо более-менее. И вот такие вот тучки класснючие. Красивые. А там что творится? Вот эти вот лучи солнца. Там где-то солнце скоро будет садиться за теми тучами облаками. Такие тучи красивые, какое небо вообще. Какая прелесть. Там, наверное, дожди идут в той стороне. В Альпах снег, как обычно. Лето не лето, но когда сильные, сильные такие такие густые тучи, там даже может, может снег идти. Так, ну вот, показала вам, какое красивейшее у нас сегодня вечером небо. Разное, да, в той стороне красноватая, красноватые тучи, тоже красивые. А в той стороне от свет от солнца лучи, вот солнечные лучи такие. Ну все, до завтра, мои дорогие. Пока-пока всем. Нет, еще не пока, не пока всем. Кстати, вот хочу показать, что, видите, вот эти наши рисовые поля раньше были в воде. Сейчас уже воды нет, потому что рис уже пророс. Воду откачивают с полей, чтобы рис, когда рис начинает проращиваться, чтобы вода не мешала. И вот там уже почти воды нет. Вода есть, знаете, только почему? Только когда, например, дожди идут. Вот у нас последние дни вообще по всей Европе, что творится, такой циклон. И у нас вся вода уходила в рисовые поля и в эти каналы. Вот эти вот борозды, это все каналы. Поэтому, я еще раз говорю, у нас никогда не бывают потопы. Ну все, ладненько. До завтра, мои дорогие.